Здравствуйте! Сегодняшний наш разговор будет посвящен такому заболеванию, как Хоббл. Вспомните, пожалуйста, ваших знакомых, которые курят. Вы видите, что они периодически кашляют. Как вы думаете, если им задать вопрос, почему вы кашляете и не идете к врачу, что они на него ответят? Скорее всего, они ответят: ну я же курю, я могу подкашливать, у меня бронхит курильщика. Ничего страшного, лечить это не надо. Давайте посмотрим, настолько ли безобиден простой бронхит курильщика или, как он сейчас называется, Хоббл – хроническая обструктивная болезнь легких. Начнем с самого простого. У любого организма человека есть защитная реакция. Если попадает какое-то постороннее народное вещество в дыхательные пути, то у человека начинается кашель. Хорошо, попал кусочек пищи, человек откашлялся, и все замечательно. Если же человек курит, то раздражающие вещества, смолы, никотин, частички пыли попадают в легкие, и организм, естественно, начинает также защищаться. Он начинает кашлять. Но удалить все вот эти вот частички, которые попадают в легочную ткань, организм не может. Поэтому кашель продолжается постоянно, и в бронхах постоянно идет воспалительный процесс. Что это значит, воспалительный процесс? Это обозначает то, что слизистая бронхов отекает, постоянно начинает выделяться какая-то жидкость, которую в просторечии называют мокротой. Ну, можно сказать, ну ничего страшного, покашляю, отек пройдет, все будет хорошо. Казалось бы, все просто, но это не так. Человек постоянно курит, постоянно раздражает в бронхи, и в бронхах и в легких возникают небольшие ранки. Ранка вылечилась, но на месте ее остается небольшой рубец. Бронхи потихонечку начинают приобретать неровную, гладкую структуру, как они должны быть на самом деле, а начинают изменяться, их стенка начинает деформироваться. А легочная ткань становится более жесткой. Вспомните, пожалуйста, старые резиновые игрушки, в которые вы играли в детстве. Если они лет 10-15 постояли у вас на балконе, под солнцем, под ветром, их резина стала жесткой, менее эластичной, потрескавшейся. Вот такой же вид приобретают легкие у человека, который курит больше 10 лет. А теперь подумайте, что может сделать врач, если к нему приходит человек вот с такими потрескавшимися жесткими легкими. Да, бесспорно, он, конечно, ему сможет помочь облегчить кашель, уменьшить одышку, которая возникает из-за того, что через такую жесткую, потрескавшуюся ткань кислород, конечно, не может в достаточном количестве поступить в кровь. Но вылечить эти изменения уже врач не сможет. И, скорее всего, человек, которому поставили диагноз хроническая обструктивная болезнь легких, будет принимать те или иные препараты постоянно. Поэтому основным в лечении Хоббл является не начинать курить и не допускать развития этой болезни. Однако, если вам врач поставил все-таки диагноз хроническая обструктивная болезнь легких, ну уж точно совершенно это не безнадежная ситуация. Сейчас есть достаточное количество хороших современных препаратов, которые могут помочь человеку дальше нормально жить, существовать, активно вести активный образ жизни и предотвратить дальнейшее, самое главное, прогрессирование этого заболевания. Лечение Хоббл делится на 3 основные группы. Первая – профилактика. Не удивляйтесь, все равно на первом месте, даже если уже врач назначает лечение, стоит профилактика. То, что надо бросить курить, ну, естественно, не вызывает сомнений. Следующий аспект лечения – это обязательное занятие физической культуры. Это может быть дыхательная гимнастика, активные физические упражнения, длительные прогулки на свежем воздухе, занятия спортом. Существуют специальные школы для больных хронической обструктивной болезнью легких, где всему этому обучают.
Человек, которому поставлен диагноз Хоббл, должен следить за своим весом. Избыточный вес ведет к дополнительной нагрузке на легкие. Ухудшение заболевания, утяжеление течения хронической обструктивной болезни легких возникает, естественно, при любом обострении. А обострения при данном заболевании вызываются вирусной инфекцией или бактериальной. То есть, в просторечии говоря, простудой. Соответственно, человек с таким диагнозом должен как можно меньше простужаться. Существуют препараты, которые этому помогают. Прежде всего, это вакцина. Пациентам с диагнозом Хоббл необходимо вакцинироваться. Существуют две основные группы вакцин. Это противогриппозные вакцины и это пневмо-23. Их рекомендуется использовать ежегодно по назначению врача. Еще одной мерой и лечения, и профилактики является выполнение всех рекомендаций, которые дал вам врач. Если доктор вам сказал, что в течение года, 2-3 вы должны пользоваться тем или иным ингалятором, пожалуйста, пользуйтесь, даже несмотря на то, что вам стало легче и, предположим, кашель и одышка вас практически не беспокоят. Доктор это делает с той целью, чтобы снизить воспаление в дыхательных путях, чтобы полностью вылечить ваши бронхи. Препаратов для лечения и поддержания хронической обструктивной болезни много, о каждом говорить отдельно, наверное, бессмысленно. Поэтому могут быть только общие рекомендации. И общие рекомендации касаются обострения хронической обструктивной болезни легких. Если у вас уже есть врач-пульмонолог, который вам назначил грамотное лечение и сказал, что вам делать в начале любого простудного заболевания, может быть, он сказал, что надо увеличить дозу ингалятора, может быть, сказал, что надо начать пользоваться небулайзером, специальным аппаратом для доставки жидкой формы лекарства. Вы, конечно, начинаете это делать. Но если вы не были у пульмонолога, если у вас нет рекомендаций по лечению обострений хронического бронхита курильщика, как он раньше назывался, или хронической обструктивной болезни легких, то лучше на 2-й или 3-й день заболевания, если вы не справляетесь с ним, обратиться к грамотному врачу-пульмонологу. Вот, наверное, все, что я сейчас хотела сказать по поводу этого заболевания.